забудь. Ночной колокольне старой вновь послышались шаги. Глаз рубиновых ковалы, он обернут в черный плащ. Там из каменных подвалов слышен чей-то звонкий плащ. Он спустился к ней неслышно, взгляд невольницы поднял. Встал напротив неподвижно, очень тихо ей сказал: знай, за многие столетия, что не видел белый свет, зеркало висело плетью, только отражения нет. Избранница, я знаю, на столетие, на два я от счастья снега таю. Прекрасна ты, когда мертва, как и сон при свете солнца. Снишься сумья берегу, нет ни сердца, ни оконца, соколочен на гробу. Мир вампиров интересен, впрочем, непоколебим. Мир людей тосклив, претесен, его мы истребим. Кровь горячая прольется, подземелья примут нас. Пусть жизнь вечная начнется, там уже тысяча.